Следуйте за мной! Головной, заходите справа! Есть красный 1. Всем бум-зума, друзья! С вами Гроза, и это гайд про идеальный вертикальный удар. Именно вертикальный удар, так как это не совсем классический бум-зум. Сегодня я расскажу, как контрить вираж противника при атаке сверху. Это можно делать на всех самолетах, но я выбрал немцев, так как много кто на них летает, много немцефилов, и многим они нравятся. Но начну я с болтовни, но она будет полезной. Так вот, пилот, который до встречи с противником не планирует свои действия, а лишь полагается на простое везение во время воздушного боя, долго не удержится в небе. Если вы не хотите, иными словами, быть куском мяса в игре, то должны знать хотя бы азы тактики, простейшие ведения боя. Знание основ поможет вам выстроить свои схемы и вовремя реагировать по обстановке. Мне как-то один хороший верпил на форуме сказал, что в идеале сбивать противника надо так, чтобы он вообще не понял, что произошло и кто его сбил. И такого эффекта можно добиться только лишь применяя тактику бум-зум. То бишь ударил, убежал, соколиный удар по-разному называют. Тактика ведения основана на преимуществе в высоте. Заключается в атаке противника с пикирования с последующим уходом свечкой наверх. Противник, не имея достаточного запаса энергии, не может достать атакующего. Эта тактика позволяет вести эффективный воздушный бой с превосходящими силами противника при условии наличия преимущества в высоте, скорости и скороподъемности. Как пишет Покрышкин в своей книге «Познать себя в бою», уже в первые месяцы войны этот маневр в ходе атаки дал наибольший эффект. Позволял малыми силами успешно действовать в бою. Сводится он к тому, что летчик, имея преимущество в высоте, атаковал цель сверху, опять же повторюсь, и на большой скорости уходил. Соколиный удар требовал повышенного мастерства, умения точности поразить врага в короткие мгновения. Скорость спрессовала секунды, она властно диктовала свои условия. Я процитировал Покрышкина только что, окей. Но у нас в игре есть чита-радар. В истории противник нас видит заранее. Просто делает вираж, тем самым уходит от удара. Но есть один прием, который я сегодня вам покажу. Итак, у нас исторический бой. Карта Британия. И я набрал высоту 5000 метров и пикирую на Спитфайра. Спитфайр меня замечает. Вот он меня заметил. Он сейчас делает вираж под себя, то бишь уходит от меня, уходит от моего удара. Но я делаю переворот на 180 градусов, достаю его и сбиваю. Итак, еще раз. Давайте разберем поподробнее этот момент. Я пикирую на Спитфайра. Спитфайр меня видит, делает оборонительный вираж. Вот он сейчас будет делать вираж. И мы нажмем на паузу. Мы нажали на паузу и смотрим, что мы имеем. Спид хочет от меня уйти. Он хочет жить. Это понятно. Он переворачивается. Вот сейчас это будет видно в замедленной съемке. Он переворачивается на 180, меняет направление. Но я делаю бочку, тоже разворачиваюсь вокруг оси на 180 и тем самым выхожу на него. То бишь, вот такой прием оборонительный не работает. Окей, приведем пример. Мы в полигоне с анчоусом. И сейчас я покажу атаку под 45 градусов. То бишь, не чисто вертикальный удар, а как бы буду атаковать 6. Итак, вот я атакую. Санчоус делает переворот, уходит под себя, и я его не достану. Если я пойду за ним в вираж, то на немца я там не добьюсь удачи. Ну, хотя, в принципе, Г-10 и, наверное, перекрутит Яка третьего. Но это уже совсем другая история.
Итак, сейчас будет атака именно вертикальная. Я выравниваюсь с ним. Картинка чуть-чуть глючит. Там просто Sky был включен. Я выравниваюсь с ним и начинаю падать. Вот это именно вертикальный удар. Санчоус это видит, делает вираж на 180. Я тоже делаю переворот на 180 вокруг оси и достаю его. Он получает критические, и эти повреждения уже несовместимы жизнью. Так, то же самое, К4 теперь против лавочек. Я это хотел все показать из реальных боевых условий в истории, но К4 Г10 там кидает против Б17. Итак, я начинаю пикировать. Санчоус это видит, делает вираж. Я тоже переворачиваюсь вокруг оси и выхожу на него. То бишь, ну, уже более или менее вам понятно, как это все происходит. Именно фишка вот эта. И мы перенесемся обратно в исторические бои. Хватит полигона. Будем все это делать на практике. Итак, видим Спитфайра. Спитфайр идет вверх, хочет меня достать. Я его не атаковал, потому что он был под 45-градусным углом. Если бы я на него пошел, я хотел именно вертикально упасть. Тут он потерял энергию, подвесился, и я иду уже, можно сказать, почти в лобовую, но он просто бы не дотянул. Ну, против бобров сейчас будет Б25. Против бобров, конечно, проще, не надо ничего выдумывать. Просто вот бьем сверху, убиваем пилотов, поджигаем, и бобры, до свидания. Бедные бобры. Тот же самый самолет, Густав II. Подо мной ползает Як. Я иду наверх. Сам не знаю, почему я туда пошел. Ну, просто так решил. Делаю непонятный ранверсман, поворот на горке. И начинаю пикировать на Яка. Як движется сначала в одну сторону, потом он что-то пошел в другую направо. Я здесь даю крен вправо, нажимаю на D и выхожу на него. Он получает критический, но у меня его забирают, потому что там целая рава. Так, теперь я хочу показать, как можно пользоваться солнцем в игре. Я атакую Яка со стороны солнца. Он меня не видит. В упор не видит. Тут не совсем вертикально я упал. Сел на 6. Он заметил, но было уже поздно. Так, теперь у нас карта Берлин. XP50. XP50. И я завязал с ним такой небольшой вираж. Тут по наземке мы сливали, но мы убили всех бобров, и остался один ланкастер наверху там и XP. Парень играет на джойстике, я за ним гонялся где-то, ну не знаю, минуту-полторы может. И все-таки я вышел на 6. Он пытается уйти под себя, но 3 тридцатки разрывают самолет в клочья. Так, а вот этот фрагмент я вставил в концовочку. Тут, значит, бой на карте Кубань. Вся команда противника погибла, и осталась одна Кобра. Парень сражался там на 6000 со мной и против еще там Фоки вроде. И под конец он понял, что у него шансов никаких нету. Он решил побежать домой, побежать на филд и покинуть самолет. Вот мы сейчас его увидим. Он там, точка над их филдом. Вот он в засвете. Парень решил покинуть самолет. Ну, дружище, если ты зашел в бой, то, пожалуйста, летай. Если ты не хочешь летать, не надо было заходить в бой. Зачем так делать? Ты летал с Яком там
воевал, а потом тупо струсил и ушел на базу. Ну, собственно, за это и получил на орехи. Ну, тут все просто. И мы уходим от ПВОшек в сторону моря. ПВО лупит, мы делаем противоПВОшные маневры. Вверх-вниз, влево-вправо. И сейчас будет видно, я думаю, все уже знают, что мессеры не для полетушек по нулям. Какая скорость мессера? Это у нас Г2. Да, тот же самый Г2. Какая скорость у нас у Земли? Мы летим 543 км в час. То бишь больше он не тянет. То есть обычная лавочка, обычный як догонит немца и убьет его. То бишь, товарищи, которые летают на немцах, летайте на высоте плюс-минус 4-5 километров. Это стандартная высота для немцев. Тут просто красивый закат или восход, или просто солнце в той стороне. Ну вот, в принципе, и все, ребят. Я думаю, вы поняли про этот вертикальный удар. Это не чисто бумзум, но что-то смешанное вот такое. Если видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь. Скоро будут новые видосы. И всем счастливо. Увидимся в небе. Да, и чуть не забыл. Оказывается, К4 умеет рикошетить от земли.